Итак, здравствуйте. Сегодня я вам расскажу про колоду Авангарда на руками. Начну я, пожалуй, с начального Авангарда. Это не стартовая колода, ну, стартовая колода, но немного переделанная. В смысле, с нормальным начальным Авангардом да, и неплохими добавками. Так, начнем, пожалуй, с Линчу. Это начальный Авангард, при... который может при смене клан на руками переместиться в Регард. Дальше э, триггер эффекты. Э, тут, как и во всех колодах авангарда, вот абсолютно во всех, есть 16 триггер эффектов. Стенд призыв. Он поднимает воинов в бой, дает 5000 критикал. Дает одно поражение. И ну, добавляет один урон и дает 5000 силы. Дро призыв дает 5000 силы, и ты можешь потянуть карту. И исцеляющий призыв исцеляет одно поражение, но только в случае, если у тебя поражение меньше, чем у... Ой, больше, чем у оппонента. Или... И так задает 5000, как и все эффекты остальные. Дальше первый класс. 4 тока. Э, просто авангард. Ой, авангард. Карта первого уровня с 7000 атаками и эффектом переворот карты в зоне урона ему прибавляется 1000 атаки. 4. Дракона Красной Реки. Просто монстр первого уровня с 8000 атаки. 3. Деменсион Драгона. Если у меня авангард на, на руками или как? Если у меня авангард, в имени авангарда есть слово эрдикатор, такое вот слово радикатор. То тогда этому можно прибавлять 3000 атаки. Но только если он атакует. И с самого у него 7000. Кохаджа. Монстр с 6000 атаки И то, что я говорил на переделанная колода, это идеальная защита. 6000 атаки. Скидываю карту из руки и кладу ее, э, ну, как бы защищаюсь, и идеально защита хоть там тысячу крита будет на одной карте, тысячу урона все равно не пройдет атака, поскольку идеальная защита. Называется верно Гардиан Гулд. Верно защитник Гулд. Неплохая карта. Э, так, второй класс. Три эрдикатор джема. Три Андербум Драгона, просто монстр с 10 тысячами атаки. Два, две, точнее, Танцовщицы Драконов Вероники, у них 8 тысяч атаки, и эффект, если они перехватывают, то и прибавляется по 5000 защиты, а так у них 5, а в перехвате 10. Ассасин э, Мечей, Электрический Сусей, монстр с 8 тысячами атаки, а, Так. Вот еще э, карта фоловая. как фоловая. Немного фоловая С 9000 медаки такой же эффект, как и у того дракона. То есть ему тоже появляется 3000, если он атакует и... Ой. И если у меня есть... Вы мне моего ангарда есть, есть, есть эрдикатор. Эрди вот тоже карты э, это одна из бустеров. То есть дополнительно не входящие в начальный набор. Это хоминг кардикатор Рушин. Плюс 5000 сил, если, в этом, если у оппонента уничтожился авангард. Ой, авангард, арьергард. И у него тоже самый аналогичный эффект, только у него э, его прибавляет 3000. Тому тоже, а тому прибавляется 5000, кстати. За это. Поэтому а 3000 и у него 9000 атаки. Дальше переходим к третьим классам. 3. Барт Эрдикатор Зиона. Десять тысяч атаки, переворот карты в зоне урона, три тысячи атаки плюс. Destroyer Dragon. Разрыв лимитов, если имеется четыре повреждения, ему плюс пять тысяч сил. И если он э, стоит в арьергарде а мой авангард на руками, то ему плюс две тысячи силы. Дальше. Erdicator Woven Sword Dragon, самая главная карта этой колоды. У него, если на него становится... F... Oh, другой. Монстр третьего уровня то ему дается плюс 10 тысяч атаки. И если он такой-то авангард, то тогда ему плюс... Нет. Что? Если у оппонента, извините, зоне урона больше, чем 3 карты или 3, то тогда ему прибавляется 2000 силы, да. Это я путаю с Ринг Джокером. У него там эффект, если он такой-то авангард, ему плюс 2000 силы и промокарта Эрдикатор Холмс Вой Драг. Да, она не фойловая, но все же вот тут вот, да, вот тут вот, да, вот тут вот можно разглядеть то, что это промокарта. Не видно, но там написано PR, промокарта. В общем-то у него эффект разрывной смены и еще один эффект. Ну, в общем, это все, что я вам хотел сегодня рассказать про колоду авангарда на руками. Всем спасибо. Всем спасибо за просмотр. До свидания. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.